Процесс изготовления топливного бака на лодку «Тактика». Так, бак у нас готов, опрессован, готов к сдаче. Лодка «Тактика». Фото приложу. «Тактика». Какая длина? 460. 460. Вот сваренный бак, который вы все видели. Так вот он у нас вкладывается. Крепиться будет пеной. Снизу подложка, сверху тоже будет подложка. Сверху лягут слани, и по нему можно будет ходить. Внутри варена перегородка.